Я жутко себе надоела. Кто же вернет мне силу, если такой смелый? Я хуже зубной боли, хуже блошинного зуда. Кто же меня уволит, кто же прогонит отсюда? Я хуже святой измены, хуже вселенской грусти. Редька не слаще хрена, пливи пирог капустный. Я хуже великой скорби, хуже сырой могилы. Кто же меня накормит? Кто же вернет мне силы? Кто одолжит мне денег? Кто не заснет под песню? Швабра, совок, веник. Что это там? Последний снег. Цепи любовные, крюк да удочка, дурочка пляшет под новую дудочку. Трам-там-там-там, смешная и потная, в огненном всполохе дева животная. Трам-там-там-там, разбейся-ка, милая, что тебе делать с разбойною силою? Рвать дорогой сарафан на груди, в тихой монашке страсти будить. Что тебе делать, да как тебе быть? Верить, не верить, любить, не любить? Дурочка пляшет под новую дудочку. Дурочка, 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 дурочка! Тревожил ты сон устать. Я к тебе протянула руку, ответа нет. Так учусь, и моя наука — добрый бред. Я тебе показала нити своих чудес. Очень внятно, мол, извините, мол, можно без. Она ко мне подкралась незаметно, и это было вовсе не поэтно. Так просто наступила тишина. Без скользких слез зеленые глаза, сухие распахнутые, в них уже не отражается твой стих. Сухи мои горячие глаза, а в сердце холодно, холодный свет. Напуганное, бешеное сердце остановилось, не успев согреться. Светло и холодно. Зеленый свет. Платила по чужим счетам, а свои никак не оплачу. Денег нет. Убогость и тщета, преданность зеленому лучу. Хочется соединять слова, тебе их посвящать и плакать, чтоб моя больная голова оправдывала эту слякоть, чтоб моя больная голова... Хватит пенять на нездоровье. Хочется, чтобы я была права, назвав зеленый луч любовью. Ты одинок, но очень даже неравнодушен к себе.
Да, ты играешь во сне на начищенной медной трубе. И ты накрыл бы все это, извиняюсь, медным тазом. Но боишься, что однажды отравишься газом. Проверяешь упрямо конфорки плиты. Открываешь быстро створки окна. Нет, ты ничего не боишься. Это я вечно, вечно всего боюсь. Это я роняю слезы в ритме ББ в голове блюз. Это я боюсь твоей смерти, как любви без ответа. Потому что все, кого я люблю, покидают планету. Бог ревнует меня к людям, а людей ко мне. А я не ревную. Я намного умней. Я люблю музыкантов, поэтов. Я люблю одиночек. Ты вряд ли один из них, светлоглазый мамин сыночек. Хорошо, что у меня большое сердце. Оно шире экватора ремня планеты. Давай, пробудись с миром. Я люблю тишину. Я сама такая. Доброе утро начинай. И, Кая, я тебя вспоминаю. Я. У него есть длинная светлая челка. Сомнительно как-то. Окосеть недолго. Ну, она скрывает не только лоб, но и глаз. Ерунда. Он, закрыв глаза, играет джаз. Нужно слушать сердцем, а уши клушем. Дрожу и горжусь. Конечно, он лучший. И пусть он живет в прокуренной клетке один на один со своей брюнеткой. У него есть длинные тонкие пальцы, бледные ровные постояльцы, сердце гостиницы, твое мое счастье. Механика музыки, ее запчасти. Постояла, послушала битый час и пошла по своим, ну, что еще, джаз. Нужно слушать молча. Я курятина. Трещу и бьюсь о стены. Вот вмятины. Час настал. Фестивали, балетные фестивали, поэтические. Если вам скажут, что она сейчас придумала, но это тайна, если вам не говорят, то не сбудется, вы тоже обомлеете. Что я тут написал? Премия «Залай, бродячая собака» Анастасии Мурзич за продолжение традиции поэзии Серебряного века и яркую поэтическую индивидуальность.